Сегодня 23 июня. Был на рыбалочке обратно. Приехал в 5 часов. Сейчас уже полдевятого. Собираюсь домой надо ехать. Смотрим уловчик мой. А то, что получилось. Вот карасики такие. Есть разные. Покрупнее, помельче. Улов, я думаю, неплохой, приятно. Погода хорошенькая была. Вот, считаем. Раз. Э, три. Четыре. Пять. Двадцать штучек. Хорошенькие такие. Ну, это кошечка мы берем. Две красноперочки, верховодочка. Так что, вот так вот. Такой улов. Ну, думаю, нормально все, пожалуйста, ловите. На трубеже клюет хорошо у нас. На червячок берет и на мастырочку. Все. Заходите, ставьте палец вверх. И до следующих рыбалок. Все свои рыбалки я выкладываю, показываю улов и называю свой блок улов. Все, до следующих.